Прокурор города сам сидел. Выносливый человек, да, потому что минут через 10-15, скажем так, чувствовалось, что костюм, скажем так, влияет. Жалпы айта кетсек, бізде үлкен жауапкершілік. Неге? Себебі бізде облыста ең үлкен осы тақырыпқа бөлген ақша. Вот многие нам говорили, вот конкурс детских рисунков, это сейчас не модно. 3-летний ребенок, что он может знать про коррупцию, там, допустим, или там 5-летний ребенок. А вы знаете, что вы сами провоцируете, вот начиная от конфетки, допустим, воспитателю, от шоколадки медсестре, то есть вы сами в себе формируете уже нормальное отношение, что я вот дал, помимо того, что за оказанную услугу. Сонымен, құрметті қонақтар, біздің подкастымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің подкастымыз сол Теміртау қаласы тұрғындарының арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы біліктілікті, сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатымен ұйымдастырылып жатыр. Бұл біздің алғашқы подкастымыз. Жалпы бізде жоспар бойынша 15 подкаст жоспарланған. Негізгі бүгінгі біздің подкастымыздың қонақтары ол Теміртау қаласы әкімінің аппарат басшысы Рауан Азаматұлы, және де азаматтық бастамалар орталығының өкілі Мадина Мейрамқызы. В целом, конкретно задача данного подкаста у нас является это прояснить задачу конкретно данного государственного социального заказа, так как данный проект реализуется в рамках тендера в формате государственного социального заказа. И мы собрали специально, вот, как говорится, заказчика данного проекта, поставщика 2024 года по этому проекту, а также я как модератор и также как представитель поставщика на 2025 год. Мы хотим вот обсудить здесь различные вопросы, проблемы, цели и задачи и прийти к единому мнению по части того, как должен выглядеть этот проект. Начнем с вас, Рауан Азаматович. Вот. Когда вы формируете проект, понятное дело, есть техспецификация, да, которую вы делаете ежегодно. При создании данной техспецификации какие цели и задачи вы ставили на 2025 год? Қайырлы күн, добрый день. Да, во-первых, цель проекта – это формирование антикоррупционной культуры среди жителей города Темиртау, в том числе это молодежь и представители государственных организаций и структур. Задачи проекта – это формирование среди населения нулевой терпимости к любым проявлениям коррупции, поддержка социальных движений. В целом, при формировании проекта мы учитываем обратную связь с населением, естественно, опыт организаций в сфере противодействия коррупции, также опыт других стран в данном направлении. Конечно, проект сам по себе очень сложный. Почему? Потому что мы хотим через реализацию информационных мероприятий, через реализацию медиапроектов донести до населения, что в таком непростом направлении, как противодействие коррупции, формирование антикоррупционной культуры, необходимо участие каждого жителя города. Несомненно, это очень большой труд. Вот у нас реализуются информационные встречи, реализуется много мероприятий среди молодежи, такие как конкурсы. Если мы в процессе обсуждения проекта, мы, конечно, остановимся более детально на каждом нашем мероприятии, на проектах прошлого года, на проектах нынешнего года, текущего года. Есть у нас незначительные изменения. Все они формируются на предложениях и на опыте реализации. Вот вы вначале сказали то, что данный проект, цели и задачи формируются на основании обратной связи, да? Этот проект вы реализовываете уже второй год подряд, если не ошибаюсь. Именно аппаратом Акима города Темиртау он реализуется 2 года, включая этот год, да. А так этот проект реализуется уже на протяжении 10 лет, если я не ошибаюсь. Да, 10 лет. Хорошо. Вот какую обратную связь вы получили по результатам 2024 года, да, чтобы вот сказать, вот на основании вот этих вот обратных связей мы должны сформировать вот такую вот цель и вот такую задачу? Ну, так, знаете, в общем не скажешь. В целом то, что какой-то определенный есть такой пример, либо предложение, да.
В основном мы сталкиваемся с большой критикой. Критика идет в плане того, что сложился определенный стереотип среди населения, да, то, что все, что касается реализации таких проектов, она носит такой декларативный характер, так скажем, что просто для галочки проводится, если простым языком говорить. Ну, на самом деле цель, как я сказал, очень большая. Добиться ее для нас это многого стоит. Если мы этого добьемся, это действительно будет стопроцентная реализация этого проекта, стопроцентный показатель. Что касается опыта прошлого года, в процессе тех же самых информационных встреч мы получили предложение, чтобы расширить круг, аудиторию. Если мы охватывали только, допустим, государственные организации, да, и либо квазигоссектор организации, да, были у нас предприятия, вот Мадина Мирамовна не даст соврать, у нас в прошлом году предприятия были, в этом году мы решили наш, так скажем, охват проекта более так, глубже охватить. Это вот, есть у нас и мелкие предприятия, входят и представители правоохранительных структур, все государственные структуры, это производственники, студенты вуза города и колледжей всех. Также у нас активно участвуют это дошкольные организации и школьные организации. Стараемся максимально всех захватить. Мадина Мирамовна, вот, может быть, вы поделитесь своим впечатлением, да, какие итоги вы получили по результатам реализации данного проекта в 2024 году? Ну, в первую очередь, это колоссальный опыт работы в этом поле, потому что, как сказал Раван Азаматович, тема коррупции, она немножко в обществе воспринимается не немножко, а очень даже болезненно. И учитывая то, что в прошлом году была выделена такая хорошая, скажем, достаточная сумма на реализацию данного проекта, она в первую очередь, не начавшийся проект, он вызвал уже кучу негатива. Поэтому в этом отношении мы планировали вместе с Раваном Азаматовичем план, составляли разноформатных мероприятий, учитывая все категории. Вот. Но предваряя волну, там, допустим, критики, мы первые встречи провели именно с правоохранительными органами. Потому что когда вот у людей, ну, мы старались не идти на поводу, допустим, диванных критиков, но мы учитывали общественное мнение и знали, что если мы начнем работать с бюджетными организациями, государственными организациями, которые более такая организованная категория, да, населения. Мы первые встречи провели со всеми составами: Старогородской отдел полиции, Восточный отдел полиции, УВД, и мы делали упор, и бюджетные организации, допустим, квазигоссектор мы оставляли уже на середину проекта. И когда вот, ну, люди увидели этот момент, что в принципе они же как, допустим, если мы провели бы с учителями, сказали, а вот как вот вы говорите, комментарии вы что проводите встречи там в органах, например, да. Вот. Ну и мы большой момент уделили тому, что освещение всех проводимых мероприятий мы брали в массовых пабликах, то есть на регулярной основе, чтобы жители города видели, что это не только на сайте акимата публикуется, там, допустим, или в социальных сетях заказчика, а идет это на независимо. И мы специально не отключали комментарии. Почему? Потому что когда мы изучали комментарии, это было для нас как-то определенная лакмусовая бумажка, как люди реагируют. Вот. И это как бы хорошие, плохие комментарии, это какой-то вот анализ нашей работе. Вот. И планомерное, вот, то есть составление информационных встреч, вот, информационные встречи, да, они немножко избитый формат, но от них никуда не уйдешь, потому что это тот формат, который позволяет работать непосредственно с нашей целевой категорией. И информационные встречи мы старались провести максимально, так скажем, не раздувая по времени и не углубляясь там в нюансы, и мы старались провести так, чтобы было интересно народу. К сожалению, конечно, были моменты, когда, ну, как приходят на информационную встречу, мы звоним руководителю, мы к вам приедем в такое-то время, вот, и приезжали, у людей были интересны такие вот лица там, ой, опять приехали тут, нам опять тему коррупции втирают за деньги и так далее, там они же типа тендер отработали, выиграли, надо отрабатывать. И здесь, конечно, первоочередную внимание мы уделяли именно на кандидатуру спикера. Потому что вот приходит спикер в эту аудиторию, он должен как-то отработать с ними максимально. Мы давали спикеру время максимум час. За этот час он должен отработать формат встречи, достигнуть цель, так скажем, все задачи, которые мы перед ним поставили. Вот. Но учитывая то, что у нас
разная категория была, и подготовленная, и неподготовленная, и спикер у нас был, мы предложили формат такого, знаете, не так, что вот эта коррупция прям плохо, там и так далее, чтобы это не была такая скучная, нудная лекция, формат такой интерактива небольшого. Вот за счет того, что спикер использовал свой формат не интерактива, где-то юмор, где-то там презентация, где-то вот в таком формате, то есть переключал все время внимание аудитории, в конце встречи сами участники подходили, ну и благодарили. Поэтому и самое сложное было организовать, допустим, встречи с предприятиями, организациями. Это промышленная организация, предприятие, вот когда представляете процесс производственный, там останавливаешь, людей собираешь и начинаешь разговаривать на тему там, коррупции, что-то плохо и так далее. Поэтому здесь в этом отношении мы старались вот, чувствовать аудиторию саму, его настрой и так далее. И в моменте встречи старались переключиться на те моменты, которые, вот, допустим, ну, чтобы встреча проходила максимально полезно. Вот. Ну, конечно, были моменты в самом проекте. Для нас это новый проект. Он, во-первых, большой, он масштабный. Заказчикам были определены четко все параметры. Вот надо отдать должное, что техническая спецификация данного проекта, она наиболее, так скажем, продумана вся. Там нет таких там узких мест или там непонятных мест. Четко мы прочитав, мы знали, что от нас хочет видеть заказчик, какие индикаторы мы должны достигнуть. Вот. И в этом отношении, конечно, шла работа После каждого месяца мы корректировали свою работу. Где-то каких-то моментов там планы, мероприятия, формат добавляли. Вот. Но в целом, по итогам проекта, я считаю, что те индикаторы, которые поставлены, они были достигнуты. Да, где-то, может, в большей мере, где-то в меньшей мере, но люди увидели нашу работу. Вот еще раз повторюсь, что мы уделяли большое внимание информационному сопровождению. Вот мы публиковали Темиртау Today, Темиртау Таймс, это наиболее такие посещаемые паблики. Вот. И, конечно же, если сравнить комментарии, которые были в начале проекта, и сравнить комментарии, которые были в конце проекта, в принципе, там видно, что народ хоть что-то, там, допустим, на 20% он информацию получил об этом проекте, чтобы, допустим, завтра, то есть на слуху у них это было. Это вот один такой из моментов. Вот. Ну и плюс, конечно, разноформатные мероприятия, вот и конкурсы, и викторины мы проводили. Вот многие нам говорили, вот конкурс детских рисунков, это сейчас не модно, 3-летний ребенок, что он может знать про коррупцию, там, допустим, или там 5-летний ребенок. Но здесь очень тоже хитрый ход. Я думаю, что заказчик не зря вставил вот эту позицию в техническую спецификацию, потому что ясное дело, что с детьми дошкольного возраста, школьного возраста работают родители. То есть это косвенная работа с взрослым населением, с родителями. Человек, который мама, папа рисуют, и получает информацию, им же нужно какую-то информацию получить. Они штудируют интернет, информацию получают. Где-то косвенно это на подсознании остается, откладывается. То есть это вот тоже определенный момент, который мы тоже отработали. Очень много родителей участвовало в конкурсе рисунков. То есть дети, но помогали им родители. Вот. И в первый у нас около 100 участников было в конкурсе детского рисунка дошкольных. Во втором практически, если не ошибусь, 200 с чем-то рисунков пришло, но это вот тоже говорит, что это был родитель. Некоторые родители говорили так, что, вы знаете, вот в ходе работы над подготовкой к вашему конкурсу наша семья сплотилась. Вот мы этот рисунок рисовали 3 дня. И вот мы сидели, вот мама, папа, бабушка, дедушка и наш внук, это сын, и мы все, был мозговой штурм. И вот они, конечно, дело, что они рисовали сами. И вот мы сидим и вот обсуждаем вот эту тему рисунка, давайте так. И чтобы, мы же еще критерий, чтобы это была авторская работа, чтобы они не сплагиатели с интернета. И вот некоторые семьи после как подводили итоги, они подходили, говорят, большое вам спасибо. Знаете, если честно, вот мы сплотились вот за 2-3 дня, пока готовились к вашему конкурсу. Мы, перелистали кучу информации, взяли там и придумали, там бабушка предложила такой формат, дедушка, он бывший полицейский, сказал, нет, давайте вот так. И у нас была даже полемика. То есть вот этим вот простой конкурс детских рисунков, казалось бы, тривиальный, а он дал возможность обсуждать эту тему внутри семьи. Я думаю, что это даже если 5-10 семей это прям обсудили, то это на ребенок, который видит, что эту тему обсуждает, и он видит, что это плохо, это все-таки воспитательный эффект большой. Поэтому я считаю, что этот проект, он в прошлом году удался. Он был реализован, и да, были сложности, но мы их преодолели. И здесь самое главное, что
было взаимопонимание между заказчиком и поставщиком. Видите, бывают такие моменты, когда заказчик, вот вам план, вот вам техспец, вот работайте. А вот в ходе того работы появляются всякие моменты. И вот приходишь, допустим, к заказчику и обсуждаешь, вот у нас вот такие проблемы, он откладывает, и начинается вот бурный мозговой штурм. Как лучше сделать эту работу? Не потому, что вот я вот тебе выделил деньги, вот у тебя план работы, в конце месяца сдашь отчет. Вот в чем был успех этого проекта, что у нас был постоянный диалог с представителями заказчика, и постоянно мы обсуждали все нюансы. И вот именно, допустим, заказчик, он работал над улучшением показателей. Вот в этом отношении, конечно, вот этот проект, я считаю, он в прошлом году был сложен, но успешен, что у нас был вот такой формат диалога. Спасибо, Мадина Мейрамовна. Жалпырауын Азаматова, Мадина Мейрамқызы өткен жылы осындай жобаны жүзеге асыру барысында қандай қиыншылықтарға тап болғанын айтты. Енді сіз өздеріңіздің тарапыңыздан осындай жобаны жүзеге асыру барысында қандай қиыншылықтарға тап болғаныңызды айтып берсеңіз. Енді қиыншылықтарды тоқталатын болсақ, енді біріншіден ол бізге үлкен тәжірибе болды. Себебі мұндай жобаны аппарат бірінші рет жүзеге асырды. Бірінші рет болды ол. Енді тарихта болмаған нәрсе. Әрбір әлеуметтік тапсырысты жүзеге асыру кезеңінде қиыншылықтар ол жаңа Мадина айта кетті ғой, сәйкес, жобаға сәйкес, жобаның мақсатына, міндеттеріне сәйкес техникалық ерекшелікті әзірлеу, ол бірінші. Ол жан-жақты зерттеу, қандай проблемалық мәселелері бар. Оны проблемалық мәселелер анықтағаннан кейін, оны халыққа қалай жеткізесің, мақсаттар тұрады алдында. Содан кейін оны жазып болғаннан кейін, оны талқылайсың, жан-жақ талқылайсың. Енді әлеуметтік тапсырыстың жүзеге асыру тәсілдері бар. Оны сайтта жариялайсың, тақырып жаңағы неден өтеді, талқылаудан өтеді. Ескертулер, ұсыныстар болса, оны ескеріп, қосымша қосасың, сосын қайтадан оны жүзеге асырасың. Енді оны жүзеге асыру ол да бір мәселе. Қазіргі таңда енді мемлекеттік әлеуметтік тапсырысты жүзеге асыратын үкіметтік емес ұйымдар өте аз. Бары енді кешірерсіздер, Теміртау қаласында аз ба, әлде Қазақстан бойынша ма, әлде Қарағанды? Теміртау қаласында аз. Жан-жақты іздей бастаймыз, жан-жаққа ұсынамыз. Ол енді дұрыс түсіну керек. Ол да біздің дұрыс жобаны әзірлеу, ол біздің мақсатымыз. Сондықтан біз жаңағы ірі үкіметтік ұйымдарға ұсынамыз. Осындай жобамыз бар. Қатысатын ниеттеріңіз болса, осыған қатыссаңыздар, біз әрқашан қуанышты боламыз. Бірақ та бұл жерде мынандай мәселе. Ол конкурстық орта. Ол конкурс нәтижесінде жеңімпаз анықталады, өнім беруші. Ол жерде мұндай жоқ, мысалы, осындай жоба бар, осына қатыса аласың ба? Қатысаң, біз сізге оны береміз деген ондай әңгіме мүлдем қозғалмайды. Себебі әр мемлекеттік тапсырысты жүзеге асыратын үкіметтік емес ұйымдар оны біледі. Ол конкурстық орта, конкурспен ол анықталады, конкурстық комиссия шешеді оны. Мысалы, мен жалғыз тапсырыс беруші ретінде оны анықтай алмаймын, кім болатынын. Бізде конкурс комиссия құрылады, ішінде бухгалтер бар, жаңа заңгер бар, өзіміз бармыз, жан-жақты осындай комиссия құрылады. Ол осы ірі сондай нелер, проблема, өзекті мәселелер айтатын болсақ. Сосын енді жаңағы Мадина Мейрамовна жақсы айта кетті, оны жүзеге асыру кезінде жан-жақты оны, мысалы, бізде жобаның жүзеге асыру жоспары болады, жылдық. Бірақ та оғанда өзгерту кезеңдері болады. Өзгерту, енгізу кезеңдері болады. Неге? Себебі ол бірінші бізде тәжірибе болды. Бір айдан кейін біз, мысалы, бір айды өткіземіз, аралық есепті аламыз, сол жерде қарап отырамыз. Қай жерде бізде минус бар, қай жақта бізде күшейту керек, қай жақта бізде енді жақсы келе жатырмыз дегендей. Сондай мәселелер бар. Енді жалпы айта кетсек, бізде үлкен жауапкершілік. Неге? Себебі бізде облыста ең үлкен осы тақырыпқа бөлген ақша, қаражат. Жергілікті бюджеттен бөлінген, бізде былтыр 24 миллион бөлінсе, 24 миллион 700 мың теңге.
биыл осы жобаға 26 миллион 300 мың теңге бөлінген. Сондықтан ол үлкен жауапкершілік. Осы ақшаны дұрыс деңгейде жүзеге асыру, жаңағы мақсатын жету, міндеттерін соны атқару, халыққа бүкіл осы қажетті ақпаратты жеткізу, қарастырылған бүкіл шараларды өз деңгейінде қалпына келтіріп солай жүзеге асырған ол үлкен бізге жауапкершілік. Жақсы. Сұрақ енді 24 миллион теңге дедіңіз, 26 миллион 300 мың теңге дедіңіз, шамамен. Осы жалпы қоғам тарапынан ең үлкен критикаға ұшырайтын дүние ол осы бюджетке байланысты. Енді сұрақ, жалпы осындай бюджет қалай қалыптасады? Сіздер қалай осындай бюджеттерді бөлесіздер? Осы механизмді кішкене ашығырақ түсіндіріп берсеңіз. Жалпы осы тақырыпқа бюджетті бөлу ол жемқорлыққа қарсы агенттіктен келген ұсыныс бар. Жалпы әр өңірде, әр басқармада мемлекеттік тапсырысқа бөлінген сомасын жалпы қаражатынан 5%-ын бөлу. Осы біріншіден осыдан қалыптасады. Бізде енді Теміртау қаласы бойынша алсақ, осы 5%-ға енді әзір жеткен жоқпыз, бірақ та соған келе жатырмыз. Енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда мемлекеттік тапсырысты үкіметтік емес ұйымдарды қолдау ретінде мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетуде. Сондықтан бізде де Теміртауда үлкен қаражат бөлінеді дәл осы тақырыпқа. Енді мен қайтадан айтып кетем, ол үлкен жауапкершілік. Бұндай қаражатты игеру, оны қалпына келтіру, жүзеге асыру ол үлкен жауапкершілік бізге. Яғни 26 миллион теңге мысалы осы жылға бөлінді. Осы 26 миллионға сәйкес сіздер әртүрлі идеяларды, әртүрлі орысша айтқанда инициативаларды қарастырып, қалай осы бюджетке қарап отырып максималды нәтижеге жетуге болатынын анықтайсыздар, түсінгенім бойынша. Дәл солай. Мысалы, былтырғы жылмен салыстырсақ, бізде енді біраз өзгерістер бар. Биылғы жылмен өткен жылда бізде жаңа техникалық ерекшелікте жалпы жоба аясында жылдың қорытындысы ретінде жаңа форум өткізуге ниетіміз болған. Ол қарастырылған. Бірақ та өткізгелі жылдың аяғына бізге жаңа таяп қалғанда біз шештік. Бұл форум қажет емес. Яғни биыл біз ол жаңағы форумды, біздің техникалық ерекшелікке осы жобаға, биылғы жобаға оны қосқан жоқпыз. Себебі оны былтыр біз одан бас тарттық. Биыл жылы бізге қажет емес деп шештік. Сондай, ол бір мәселе. Бізде мысалы өткен жылмен салыстырғанда жаңағы конкурстар болды. Ол жаңағы балалар арасында, балалар суреттер конкурстар, ол үлкен нәтиже берді, үлкен сұраныс болды. Бірақ та бізде техника ерекшелікте ол 4 конкурс деп, жылына 4 деп жазғанбыз, бірақ та ол қажет болмады. Биыл әр конкурсты бір-бірден өткізіп жатырмыз. Мысалы, биыл жылмен салыстырсақ, бізде балалар конкурсы бар, сосын жаңағы жәткерлік ойын қостық биыл жылы. Мысалы, өткен жылмен салыстырғанда бізде журналистер арасында конкурс болған. Бірақ та бұл жерді ескерген жоқпыз. Бізде Теміртау қаласында журналистердің аз болуына байланысты бізде конкурс өз ойдағыдай деңгейде өтпеді деп айтуға болады. Сондықтан ол да конкурс биыл жоқ. Хорошо. Рауан Азаматович поделился своим впечатлением о проекте. Подскажите, пожалуйста, вы когда сдавали итоговый отчет, по данному проекту, давали ли вы какие-то рекомендации? Если не давали, то, может, здесь можете озвучить, как бы вы хотели, какие бы вы изменения хотели внести в данный проект, по вашему мнению, как поставщика? Может быть, как-то где-то улучшить, где-то оптимизировать, где-то, может быть, совсем по другим стандартам что-то провести, может быть? Да, конечно, мы всегда этот момент обсуждаем. Вообще в течение проекта шло постоянное обсуждение, корректировка планов, как мы говорили ранее. Да, здесь получается, именно мы же в практической части выполняли полностью этот проект. Соответственно, мы как бы заостряли внимание, что слишком большое количество было информационных встреч.
Потому что, вы знаете, может быть, мы как бы рекомендовали сократить количество, но улучшить как бы качество, либо продолжительность. Потому что, конечно же, я говорила, что без встреч вообще невозможно провести, ну, как бы реализовать любой проект. Но здесь мы рекомендовали, что в части сокращения, во-первых, конкурсов самих, в части сокращения именно вот этих вот, там было определенное количество проведений встреч, охват и так далее. То есть охват целевой категории так и так, он достигался в течение разноформатных мероприятий. Мы проводили обучающие семинары, тренинги и так далее. То есть здесь уже заходить в организации и сложно организовать, вот я говорила, производственный процесс останавливать, потому что мы все категории охватывали. И в этом отношении, да, мы рекомендовали, чтобы немножко сократить информационные встречи, но как бы улучшить, может быть, формат. Плюс к тому же мы рекомендовали проводить, допустим, мы проводили акции по раздаче листовок в виде викторин и так далее. То есть мы, получается, не просто сдали листовку человеку на улице, а вот давали пару вопросов задавали. Вы знаете, что такое коррупция? А вы знаете, что есть виды вознаграждения за сообщение факта коррупции? То есть мы давали ответ на 1-2 вопроса, у них в любом случае они получали какую-то информацию. И тот, кто говорил правильный ответ, мы давали небольшие презенты. Там блокноты, ручки такая, в общем, в крафтовом пакете. Вот. И рекомендовали, что вот эти акции должны быть немножечко, скажем, их побольше, и они должны быть немножко такие, так скажем, интересные. Потому что когда человек, он ходит там, допустим, в торговых домах, он немножко расслаблен, у него есть свободное время. То есть побольше провести таких акций в местах отдыха, в местах скопления массового скопления народа, нежели в организациях. Вот. Это была как бы одна из наших рекомендаций. Но в целом, я же говорю, что техническая спецификация, она была такая разносторонняя. То есть видно, что было продуманы все категории. То есть там были включены и дошкольные организации, вплоть до пенсионеров, там все категории охват. Поэтому нас касалось именно не именно по формату мероприятия, а вот именно где-то уделить большое внимание этому, где-то именно по количеству. Вот в этом году техничка, она такая тоже, она практически осталась той же, но как раз-таки были дополнены рядом мероприятий. Вот. И здесь, конечно, мы еще хотели, чтобы именно побольше был упор на молодежь, потому что, чтобы, допустим, молодежь, она как-то более не встречи там проводить, а вот именно конкурсные материалы, там, допустим, интерактивные игры и так далее. Вот. В принципе, я думаю, что все рекомендации были наши услышаны. С учетом слов Мадины Мирамовны, да, и собственного понимания, как вы развиваете проект, можете ли вы поделиться своими ожиданиями, какие результаты вы хотите получить в 2025 году? Может быть, в цифровом эквиваленте, может быть, как-то поделиться именно вот, что можно было, скажем так, ощутить, да, вот. То, что вот такой результат я хочу видеть от этого проекта в декабре 2025 года. В идеале, конечно, мы бы хотели охватить каждого жителя города. Да, каждого жителя. Если говорить в цифровом эквиваленте, по показателям прошлого года мы можем сказать, что мы охватили каждого жителя, учитывать просмотры видео, которые были, учитывать таргетированную рекламу, которая запускалась в рамках проекта, да, участие в конкурсах. Также вот Мадина Мирамовна сказала же, конкурс детских рисунков, да. Большая критика была, когда мы первый раз его проводили. Да. Для чего этот конкурс нужен, говорит? Да. Что могут понимать дети про коррупцию? А на самом деле это действительно был хитрый ход. Мы понимали, что, во-первых, в сознание детей надо закладывать это с раннего возраста, что такое коррупция и почему это плохо. Потому что, смотря на эти рисунки, мы уже видели, что дети понимают, коррупция зло, это плохие дороги, это нет будущего, так скажем. Вот, много было под этим, так скажем, под такой тематикой рисунков. Участвовали не только родители, да, участвовали воспитатели, вот это тоже участвовали учителя, да, в каждом. Если у нас в конкурсе участвовало 100 человек, за каждым ребенком стоит там минимум 3 человека, это 301 конкурсом, допустим, да. Второй конкурс, который мы проводили, конкурс рисунков, он охватил в 5 раз больше людей. Уже это в начале года мы проводили, да, разница какая была, и в конце года. Уже широкий оглас получила, и уже больше желающих было, соответственно. Да, хорошие призы, но эти призы мы вынуждены так ставить, чтобы привлекать внимание к этому проекту. Тема очень большая, потому что у нас очень, так скажем, сильно развита бытовая коррупция.
И стереотипное мнение среди населения, что коррупционерами являются только госслужащие, представители государственных органов. А на самом деле она встречается везде. Мы это показывали и в наших социальных роликах, которые снимали. В прошлом году мы снимали 10 роликов социальных. И знаете, очень сложно было в каждом сценарии это показать. Но я так думаю, что мы это показали в прошлом году. Извиняюсь, перебью. Вопрос. Чем отличается бытовая коррупция от коррупции в госслужбе? Чтобы вот для понимания. Ну, бытовая коррупция — это с того же детского сада, да, начинает там без очереди там устроить детский сад ребенка, там в школу, да, там остановил сотрудник, к примеру, дорожно-патрульной службы, да, ДПС, там какие-то свои интересы решать вопросы, да. Если касается государственной службы, это у всех мнение, что тендер, это сразу там его, да, кормушка, выиграли там знакомые, там деньги, так скажем, поделили, да. Но на самом деле сейчас любая конкурсная среда, она абсолютно прозрачна. Даже реализация нашего проекта, да, он идет через государственный социальный заказ. У него есть несколько ступеней реализации. От момента обсуждения до момента его розыгрыша, проведения конкурса и реализации. Каждый, на любом этапе можно остановить проект и посмотреть, что проводилось, что проводится, и что будет проведено, и куда ушли деньги. Ага, понял. Вот, мы сейчас много разговоров ведем о технической спецификации данного проекта. Вот, Мадина Мировна сказала, что было очень много изменений внесено в рамках усиления данного проекта. Да? Да, вот, я когда ознакомливался, больше всего в глаза бросалось костюм маскота, костюм коррупционера. Да? Вот теперь вопрос. Да, я пока это говорю, сейчас внизу где-то появится костюм, который вы увидите. Вопрос. Каким именно образом у вас появилась идея создать вот этот костюм и что вы ожидаете от этого костюма в целом? Потому что, ну, если честно, когда мы вот ознакомились с тех спецификаций, мы смотрели аналоги, которых, как оказалось, нету в стране или где-либо еще в целом вообще. Он сбил с толку всех практически, этот маскот. Да. Мы изучаем не только опыт по Казахстану, но опыт и зарубежный. При написании проекта этого года, технической спецификации, мы с моими коллегами, с моей командой столкнулись с опытом одной страны, где был, но не в таком виде, который сейчас мы его сделали, да, но по-другому был, чуть грубее и, так скажем, провокационнее изображен этот образ коррупционера. Мы его обыграли и решили, что то стереотипное мнение, которое есть среди населения, нужно его поддержать именно в образе этого маскота и показать, что от правосудия, да, никому не убежать и, так скажем, любой понесет наказание за то или иное противозаконное деяние. Он символизирует, наверное, ту боль и страдания каждого коррупционера, который, так скажем, несет наказание в данный момент. Если посмотреть на его образ, да, мы очень много времени потратили над в целом дизайном, пошив костюма. Практически еженедельно мы ездили в студию, где его шили, и держали на контроле, на руку на пульсе его пошив. Если честно, я вот очень боялся этого вопроса. Почему? Потому что мы его еще не презентовали, этого маскота, и очень переживаем по поводу критики, как его воспримет население. Мы будем его использовать, в этом году мы его пошили, и в дальнейшем мы его будем использовать. Он не одноразовый, он не порвется, не испортится, так скажем. Вот в этом году мы его использовали, и в следующем году его не будет, такого не будет. Он будет реализовываться и работать постоянно. Это самое проблемное — это найти человека, который будет в костюме который ходить. будет, да, в этом костюме ходить. Потому что, как оказалось, он действительно, он не тяжелый, но в нем очень тяжело дышать. Да, забегая вперед, скажу то, что я одевал этот костюм. Да, скажу так, то, что нужен именно физически, не прям сильно, но все-таки выносливый человек, да, потому что минут через 10-15, скажем так, чувствовалось то, что костюм, скажем так, влияет, да, вот, на потоки воздуха, да, вот.
имеет небольшую массу, но все-таки имеет, ну, скажем так, физически слабому человеку его минут 5-10. Но это опять-таки забегает, подтверждает, что люди любят зрелища. То есть даже, вот, допустим, если вот отходить от, допустим, лекций, и вот если, допустим, это будет мы тоже хочу посмотреть, как он себя выглядит. На улицах города люди больше запоминают яркую картинку и вот эмоции свои, потому что если он в этот момент испытывал эмоцию удивления, тогда, то есть у него психологически, подсознательно это отложится, понимаете? Я думаю, что это будет такой один из таких хороших ходов. Да, мы тем более Мне бы сейчас... очень хотелось посмотреть, как Ну, он будет обязательно. действовать. У нас все лето впереди, и мы уже думаем очень много промо-акций, акций и различных конкурсов с участием данного костюма. Более того, скажу, вот, если жителям, да, города Темиртау кто-то захочет активно принять участие в данном проекте, без проблем мы можем пригласить, чтобы, если кому-то интересно просто посмотреть на костюм, мы можем показать, это не проблема. А если кто-то даже хочет ознакомиться и принять участие в различных Надеть на акциях, себя этот костюм? надеть на себя костюм, попробовать поделиться своими эмоциями, ощущениями, никаких проблем. В этом плане мы открыты, прозрачны. И что самое главное, этот проект как раз-таки не просто, скажем так, для хайпа, да, был создан, в моем понимании, когда я вот ознакомился, а для того, чтобы любой житель мог с ним пообщаться, если уж на то пошло, да, вот. Или одеть на себя и поделиться своими ощущениями, или же, если кто-то хочет передать послание, да, вот как насчет, да, вот, касательно противодействия коррупции, он также может это сделать через костюм. Все условия мы можем создать, мы открыты ко всем инициативам. Это, вот смотрите, техспецификация или же наши ожидания, это, безусловно, то, что есть, то, что неотъемлемо, но мы открыты ко всем инициативам, ко всем идеям. Если у представителя, как жителя города Темиртау, у молодежи, у ребенка даже, да, вот у кого-то там есть идея, мы только за. Мы только рады и без проблем можем это все обсудить. То есть это вот касательно критики, да, вот. Критиковать это легко, но если критика уместна, это классно, это супер, наоборот. Я обожаю критики, и мы, наоборот, это берем во внимание, потому что идеального ничего не бывает, везде. У нас, в принципе, в мире нету ничего идеального, везде есть свои плюсы, свои минусы. Да. А неконструктивно, понятное дело, оно есть всегда, но при этом это также мы будем стараться учитывать. Вдруг где-то мы найдем что-то, как говорится, долю правды, долю истины, да, может быть, да, мы будем стараться искать везде его. Это не так, что критика есть, все, она, значит, автоматически диванная, нет, мы такое не любим. Но при этом, если есть какие-то предложения, как-то использовать костюм маскота, или, быть может, есть желание поучаствовать в подкасте, да, вот. Потому что, как я и сказал, у нас ожидается еще не менее 14 подкастов помимо. Или, может быть, у нас будет очень много видеоконтента. Может быть, кто-то хочет поучаствовать? Давайте. Ждем без проблем. Это касательно критики. Давайте не критиковать, а давайте вместе делать что-то стоящее. Это проект не только аппарата Акима города Темиртау, или проект, который не только был Мадина Мирамовна, или проект, который был Астас предприниматель, да, Карагандинской области, который в нынешнем году реализовывает данный проект. Это проект, в первую очередь, для жителей города Темиртау. И было бы классно, если бы жители города здесь участвовали очень активно. Ну, мы были бы только рады в этом плане. Вот это касательно критики, касательно предложений и касательно, да, иного взгляда. То есть здесь нет такого, что вот мы так думаем, все, это должно быть только так. Это всего лишь одно из мнений, вы можете предлагать альтернативу, будем только рады. Это вот касательно, да, вот, участия, да, жителей города Темиртау в данном проекте. Теперь же, да, вот, следующий вопрос, Раван Азаматович. Вот, Мадина Мирамовна поделилась своими мнениями, да, вот, факторами, да, в ходе реализации проекта. Теперь вот вы как представитель государственной службы, как представитель заказчика, да, как вы думаете, данный проект выглядит так, как вы хотите, или вы еще хотите его улучшить, или будете доводить до, скажем так, идеала максимального? Мы не дошли до того уровня, да, чтобы назвать проект идеальным. Да. В этом году мы уже по ходу реализации проекта уже наблюдаем те моменты, которые мы будем менять в следующем году при поддержке, конечно, этого проекта из местного бюджета. Есть моменты, где надо доработать, поработать. Также вот мы в процессе съемки сегодняшнего подкаста обсуждали проблемные вопросы. Да? Вот один из проблемных вопросов при реализации, просто он касается этого вопроса, это то, каким будет реализатор этого проекта, поставщик, неправительственная организация. Да? Касательно маскота, да, вот в этом году Ассоциация предпринимателей Карагандинской области выиграла этот проект. И мы очень рады, что они не только
реализуют проект в рамках технической спецификации. Ну и как Мадина Мирамовна, мы очень признательны за это в прошлом году, да, где-то дополняют, дорабатывают, и совместно мы это обсуждаем. И тот же маскот, да, то, что не было, вот то, что вы озвучили, да, какие-то интерактив с маскотом, да, этого не было в технической спецификации. И отрадно, что такие моменты имеют место быть, и мы их можем реализовать в этом году, не учитывая того, что их нету. Но в следующем году мы это будем уже прописывать. Потому что мы очень переживали за счет этого маскота, как он будет, как он себя поведет. Очень переживаем, как его воспримет население. Потому что на него тоже затрачены бюджетные средства, да? Но он, я еще раз повторюсь, не одноразовый. Поэтому проект еще будем усилять, дополнять. Все это зависит, конечно, от бюджета выделяемого. И согласно этому бюджету уже будем расписывать проект на следующий год. Хорошо. Теперь немножко отойдем от этого проекта, но касательно, да, вот вопрос субъективного характера. Что вы думаете об антикоррупционной политике страны? Антикоррупционная политика страны идет в правильном направлении. У нас в этом плане очень ужесточается законодательство за любое проявление коррупции, либо действий коррупционного характера. Госслужба на сегодняшний день – это то место, где госслужащий обязан брать какие-то риски на себя при реализации каких-то целей и задач поставленных. Есть всегда какие-то коллизии в законодательствах, да? И всегда, получается, приходится госслужащему выбирать наименьший из зол. Ну, будем говорить вот своими словами, как есть. И определенную долю ответственности госслужащий при принятии этого решения берет на себя. Либо это будет страдать население. Вот радует, что такие моменты, они имеют место быть, что главой государства, что руководством страны это отмечается, и это будет объективно рассматриваться при проведении каких-то проверочных мероприятий, либо каких-то определенных действий касательно любого госслужащего. Самое главное – это не иметь злого умысла, не воровать деньги. Я думаю, что со временем, в ближайшие 5-10 лет, мы дойдем до того, что у нас, у населения, в целом у служащих, у всего населения нашей страны будет нулевая терпимость к любым видам коррупции. В течение 50 лет? Ну, я надеюсь на это. Хорошо. Мадина Мирамовна, какие у вас мысли, какая у нас будет страна через 5-10 лет в рамках антикоррупционной политики? Ну, здесь надо отдать должное, что в первую очередь надо все-таки менять мышление людей простых. То есть, когда вот правильно говорит Раван Владимирович, когда говоришь слово коррупция, у них почему-то сразу чиновник с портфелем, с пачкой долларов в руках, либо это вот, допустим, поставщики или тендера, которые по дорогам, которые в сфере ЖКХ. То есть они видят одну сторону. А то, что они сами являются где-то в какой-то мере субъектами этих коррупционных и где-то иногда провоцируют, они об этом не думают. Когда вот в ходе реализации проекта, в ходе проведения встреч, когда мы им говорим, что вы знаете, что вы сами провоцируете, вот начиная от конфетки, допустим, воспитателю, от шоколадки медсестре, то есть вы сами в себе формируете уже нормальное отношение, что я вот дал, помимо того, что за оказанную услугу, и вы неправильно, допустим, влияете на работу этих же вот людей, на которых тоже возложены определенные обязанности. То есть сейчас мне импонирует то, что в антикоррупционной политике все-таки большое внимание уделяется превенции, профилактике. И сейчас градус угла сместился именно на работу с населением, со всеми категориями, будь то молодежь, будь то это учителя, будь то старшее поколение. То есть здесь надо говорить о том, что человек не должен говорить, что это, вот, допустим, вот госслужащий – это коррупционер. В первую очередь, это человек, он должен сам себя. Мы когда говорим, что человек должен начинать с себя, если он в себе сформирует правильное отношение, то есть не будет допускать тоже бытовую коррупцию, то я думаю, что может, если это будет прям массово меняться сознание людей, то думаю, что через лет 5 мы уже будем видеть положительные изменения. Вот сейчас, вот, конечно, сложно, вот за годы независимости сформировалось определенное мнение и так далее, но я сейчас вижу, что все-таки мнение людей меняется. Вот за счет того, что, во-первых, произошла открытость со стороны органов, которые именно занимаются профилактикой коррупции, сейчас открыты все антикоррупционные ведомства, то есть они освещают свою работу. Вот, и то, что они уже в свои планы включают такие
простые мероприятия, там, допустим, те же конкурсы, они сами инициируют там те же дебаты, те же конкурсы, те же фестивали. То есть это говорит о том, что профилактика идет уже массовая. Вот. И если в эту работу вовлечены будут все категории, вот, кстати, вот этот проект, он нацелен. Я считаю, что этот проект будет успешен только тогда, когда мы хотя бы 30% людей сознание изменим, что это же все-таки плохо, это я виноват. Они же, почему? Жители не винят себя, они винят там акимат, чиновников, строителей и так далее, но никак не себя. Поэтому здесь вот вы правильно сказали, что если жители захотят принять участие в этом проекте, конечно же, и очень легко сидеть, допустим, по ту сторону экрана, на диване, критиковать и ничего не предлагать. Если ты критикуешь, ты предложи. Вот, допустим, в прошлом году был такой момент, когда вот вы работаете с нами, это было в ходе встречи. А что вон там судьи воруют, прокуроры воруют, подрядчики воруют. Мы пришли, поговорили вот с заказчиком, и возникла такая идея: давайте пригласим всех подрядчиков. А вообще в Казахстане, кажется, это был первый раз. Мы пригласили всех подрядчиков, которые выиграли тендера по дорогам, по строительству инженерных сетей. Был сам аким города. И мы провели тот же семинар, понимаете? И вы знаете, вот когда были отзывы от этих поставщиков, то есть первый раз, они говорят, мы первый раз в жизни участвуем в таком мероприятии, и там не так, все, тебя посадят, руку отрубят, ты на 10 лет там посядешь и так далее. А вот тоже спикер умел найти вот эти точки соприкосновения. Они тоже в игровом формате, задавал вопросы, они отвечали. И вы знаете, я думаю, что вот такими мероприятиями. Потом у нас был тоже момент, конечно, было немножко сложности, мы предложили, говорят, давайте проведем встречу с сотрудниками прокуратуры и судьями. И вот надо отдать должное, большое спасибо руководителям этих ведомств, прокурору города, председателю городского суда. Они говорят, без проблем, мы открыты. Все, даже мы там ни писем, ничего не понадобилось. Мы провели встречу, такой семинар, тоже с сотрудниками прокуратуры, сотрудниками суда. Прокурор города сам сидел, и он тоже высказал свое мнение. Тоже была небольшая полемика, например, да? И мы это осветили. Извините, вот вы захотели, вот мы провели. Понимаете, это не потому, что вот мы идем на поводу населения. То есть в их критике мы тоже, вот, как вы говорите, видим рациональные зерна, которые вот потом это вкладываем. И мне вот еще раз говорю, что это гибкий проект, он гибкий, это как живой организм. И его надо развивать. Допустим, в этом году вы после реализации в конце года вы тоже подведете итоги, проанализируете, и вы, может, предложите свои методы работы. Поэтому здесь хочется сказать, что этот проект будет успешен только тогда, когда заказчик прислушивается к мнению участников проекта, к поставщикам и улучшает позиции, не отмахиваясь. И вот когда есть такой диалог, когда мы слушаем население, их идеи, их инициативы, берем на вооружение, и в ходе проекта мы меняем некоторые позиции и улучшаем, тогда вот, мне кажется, будет это. И я еще раз говорю, через 5 лет, я думаю, что все-таки сознание, оно меняется. Если мы, вот я думаю, Темиртау очень сложный город, там очень, так скажем, большая часть негативно настроенных. Даже вот люди, которые приезжают извне. По отношению к проекту или в целом? В целом. У них, знаете, они очень много критикуют. Я не говорю, что у нас в Темиртау прям вот там все проблемы решены, но они хотят вот прямо сейчас, вот сегодня дорога не отремонтирована, вот я должен утром завтра встать, она должна быть идеальная. Но извините меня, это же не одного дня процесс, да? Или вот как вот только что вот мы до встречи разговаривали с Равном Заматовичем, вот субботники. Вот акимат. Вы знаете, что госслужащие, сотрудники акиматов с первого дня субботников, они убирают такие грязные территории. И ни один из жителей города не вышел и не помог. Вот, допустим, идет вот простой там семья, например, видит, помоги, убери. Вот я живу в этом доме, да, у нас было объявление, у нас 10-этажный дом, состоится субботник. У нас порядка там где-то 30 с чем-то квартир, около 40 квартир. Мы посчитали, должно где-то человек 50-60 выйти на субботник. И вышли, знаете, сколько? Вышел председатель КСК, 2 слесаря и 5 жильцов. Вот нас было 8 человек. И о каком сознании можно говорить? То есть, получается, если ты это все делаешь, ты участвуешь в этом процессе, ты болеешь за душой, за город, ты тогда принимай участие.
конструктивно. И в этом отношении вот то, что проецировали и на немножко далеко ушли, антикоррупционная политика, она тоже претерпевает изменения. Вот если посмотреть ее, допустим, сравнить, какая она была, допустим, в начале независимости годов там 90-х, да, соответственно, конечно же, это тоже гибкий процесс, тоже и анализируют, тоже информацию дают. Но вот профилактика сейчас должно менять общественное сознание. Но я думаю, что это как вот старые качели со скрипом потихонечку раскачиваются. Но я думаю, что сейчас, если вот этот маховик закрутится, то процесс пойдет. Вот мы коррупцию никогда не искореним. Лишь тогда искореним, когда будет меняться сознание людей. Начиная вот от того же детского сада, с родителей, со всех этого. Потому что вот тоже был в конкурсе рисунков, ребенок спрашивает, а что такое коррупция, кто такой коррупционер? И они ему объясняют, что это плохой человек, который он взял деньги, не построил дорогу. И у ребенка в сознании, понимаете, когда ему мама, папа говорит, для него первый авторитет — это родители. И вот когда мы будем менять общественное сознание, тогда вот я думаю, что вот это стратегии, все эти задачи, все эти позиции, о которых говорит президент, неоднократно, это вот прям такая, очень часто об этом говорится, только тогда этот процесс пройдет. Но я вижу, участвуя в этом проекте, я вижу, что процесс, в принципе, идет. И здесь процесс не нацелен, что кто-то должен там обогатиться, либо что-то там себе очки заработать, да. То есть вот Роман Владимирович правильно сказал, что должен быть это очень сложный проект. Там прям не было вау поставщиков, да, там вот выбрать там штук 200, там, или хотя бы 10, нет. Туда приходят люди уже осознанно, которых имеют опыт работы, которые видят, как это будет реализовано, вот, и знают, что это не по силам. То есть здесь уже должно быть какое-то ответственное отношение. И в целом, если будет меняться отношение людей, общественное сознание, процесс, проблема коррупции, я думаю, отойдет на второй, третий, четвертый план, дай бог. Будем надеяться, Да, я тоже на это надеюсь. Здесь очень, можно скажу, да, радует, что есть такие поставщики. Действительно, на этом проекте не заработаешь. Да. Потому что сейчас, к сожалению, многие неправительственные организации превратили госсоцзаказ в коммерческую деятельность. Коммерческую деятельность, да. Да. Да, на этом проекте не заработаешь. Я как заказчик, да, вот аппарат Акима, город Тимиртау, мы очень требовательны к этому проекту, в целом очень требовательны, да. У нас эта политика выстраивается и руководством страны, и руководством города. Да? Вот Мадина Мировна, например, привела. В прошлом году мы проводили среди подрядчиков. Всех подрядчиков города собрали и провели среди них семинар. А вот сейчас просто вне проекта я хочу сказать, что акимом города, Галман Михайлович Ашимов, да, он еженедельно собирает всех подрядчиков. Вот через неделю, получается, проводится штаб с активистами, и одну неделю проводится с подрядчиками города. И там могут принять абсолютно любой желающий города. Житель города, любой желающий может принять участие. Все проекты, которые есть в городе, они все там обсуждаются, там принимает участие весь силовой блок. Это правоохранительные органы, все, ЧС, антикоррупционная служба, КНБ, прокуратура, все. И представители СМИ, это все освещается. Поэтому я думаю, что мы идем в правильном направлении. Да? Мы про бюджет, я просто хочу еще сказать, что мы говорим, что бюджет большой, да? Но на самом деле для такого проекта бюджет очень маленький. Да. Очень маленький бюджет, потому что очень много идей, очень много сфер, куда бы еще хотелось бы зайти, но не хватает мощности этого проекта. Но мы каждый год будем менять, это гибкий проект, правильно подмечено, да. Каждый год будем менять что-то, какую-то сторону усилять, какую-то сторону, наоборот, убирать, где уже есть какие-то положительные плюсы. Рауан мырза, Мадина ханым, айтылған ақпараттарыңызға көп рахмет. Жалпы бірінші подкастымызды қорытындылай келе айта кететініміз әлі де көп сұрақтар бар. Маңызды, актуалды, және де біз бұл тақырыпты әлі соңына дейін ашқан жоқпыз. Және де ашатынымызға негізі күмәнім бар. Бірақ та біздің келесі сұрақтарды басқа да подкасттарда міндетті түрде көтеретін боламыз, басқа да спикерлерді міндетті түрде шақыратын боламыз. Подкастты аяқтамай жатып, жаңағын айтқан болатынбыз, әртүрлі адамдардың сыни көзқарастары бар, әртүрлі адамдардың басқа да ойлар бар дегендей, егер де біреуде қандай да ұсыныстар болса, бір қандай да критикалық ойлар болса, немесе жай ғана өзін осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы жобада
белсенді түрде қатысқым келетін деген ұсыныстар бар болса, ниет бар болса, осы подкасттың соңында менің нөмірім шығатын болады. Міндетті түрде кез келген ойыңызды, кез келген идеяңызды, немесе жай ғана осы жобаға қатысқым келеді деп жазыңыз, хабарласыңыз, міндетті түрде қарастырамыз. Сізді мүмкін видеороликте түскіңіз келетін шығар, мүмкін костюм маскотты киіп көргіңіз келетін шығар, немесе жай танысқыңыз келетін шығар. Немесе бізде Мадина ханым айтты ғой, бізде әртүрлі конкурстар бар, сайыстар бар, ол балаларға арналған сайыстар бар, оқушыларға арналған сайыстар бар, немесе де Теміртау қаласының тұрғындарына арналған интеллектуалды сайыстар бар. Өзіңіздің позициялық ұстанымыңызды білдіре аласыз. Біз кез келген ойға, кез келген идеяға және де кез келген азаматтармен жұмыс істеуге дайынбыз. Осымен подкастты аяқтаймыз. Рахмет, сау болыңыздар.